возвращался в норму. Характер 25 числа 2025 года в Москве и Подмосковье сформировал холодный атмосферный фронт с волнами. Смещаясь к востоку, он стал причиной облачной с неустойчивыми прояснениями погоды. Вызвал кратковременные дожди. Во второй половине дня в отдельных районах отметился возможными грозами. Продолжались пока еще постепенные процессы понижения температуры. Температура воздуха от плюс 15 до плюс 17, по области от плюс 14 до плюс 19. Ветер северо-западный 5-10 метров в секунду. Атмосферное давление менялось мало и составляло 742 мм ртутного столба, что ниже нормы. Всем приятного просмотра видео и наслаждения. Thank you.